Привет, ребята. Сегодня ветерок такой 1-2 метра. Ну вот поднял птичку. Ну, ветер практически мало. Некоторые не пошли. А те поперли. 3, 5, 9 штук. 9 штучек на синеве. Может, плохо видно их тут. Вот они тут. Блин, я камеру не вижу. Приблизил на всю. Голуби здесь стоят. Что-то я 2 штук еще не досчитаюсь. Голубятня пустая. Вон стоят. Тут наверху 4 повыше. 5 штук. Тут 6, 10 получается. 10 тут. 6 штук. Ну, правда, ветра нет, они не упираются, блин, вон видите. Болтаются туда-сюда. Ну, 4 штуки оторвались хорошо. На синеве я не знаю, возьмет он, не возьмет это. Ладно, паузу сделаем, чтобы большого ролика не было. Блин, что-то перья летят, не пойму. Что там, что вверху что ли? Так, садятся еще 3 штуки. Ой, ребята, 4 штуки растворились. 2 здесь, вот 2. Вот. Блин, 1, 2. А вон еще 2. Блин, ну камера не возьмет. 2 вот. 2 и 2, 6 штук. Блин, вот бил что ли этот. Смотри, я смотрю, что-то это. Без хвоста, блин. Вон он. Блин. Соголок что ли, блин. Блин, я смотрю, перья летят. Так, ребята, 2. 2 вот. 2 выше, 2 еще выше, блин. Вот, 2 и 2, 4. 6 штук. Он, наверное, не возьмет. Вот эти вот 2. Чуть-чуть вот 2 и там вот еще 2. Ветер западный. Да, на запад. Типа юго-западного, но больше на запад. Так, 2 вроде бы опускается. На провода, ну да. На провода нет. Вот. 2. Блин, дикарь тут зацепился, блин.
ну 4 вот здесь где-то. Где она, вот здесь где-то 4 штуки. Высоко. Высоко. Ту, блин, сука, дикарина. Садись, напугалась. Голубка уже садилась. Так, ребята, 4 штуки в синеве. Высоко в синеве. Так, ладно, делаю паузу, наверное, их камера не берет. Потом уже, если спустятся, включусь. Так, 2 вот показались. 2. А двоих еще не видать, где-то там. А, выше. Я их вижу, ребят. Камера навряд ли. Вот еще пара выше. 2 вот внизу, пара выше. Ну вот молотит, наверное, минут 25-30 точно. Пара чуть пониже, пара вот выше. Ну не знаю, навряд ли, наверное, да. Камеру что покажет. Вот 2 и 2 вверху, еще выше. Ладно, делаем паузу. Попустятся, может, снимем. Так, ребята, 2 стоят, а 2 растворились в пелене. В этой синеве я их не вижу. 2 вот они. Не знаю, возьмет камера, не возьмет. Вот здесь стоят. Здесь что-то не показывает. А 2 я не вижу где-то. А, опа, увидел. Вон они выше. Выше этих стоят 2 еще. Ладно. Молотят, ребята, голуби. Так, делаем еще раз паузу. Так, 4 вроде бы как соединилась. Четверка вроде бы как. Да нет, все равно 2 раза чуть повыше. Рядом стоят. Не знаю, будет видно, не будет. Так, ребята, 2 стоят, а 2 растворились, блин, опять. Не знаю, видно, не видно, но, наверное, буду отключаться. Будет вторая часть. Если сядут, будут садиться, буду смотреть. Ну, пара вторая растворилась. 2 здесь, а 2 я не вижу глазами. Так, ну все, отключаюсь, наверное. Будет вторая часть.